всі, фактично у всіх карикатуристів очі сумны Ну, тобто це повинно бути щось таке, знаєте, що випалюється всередині, а потім а Путин ты выносишь все на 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 зовні. З, звичайно, можно просто смеяться, але просто смеяться это тоже очень важка справа, я вам скажу. В характере карикатуриста должно быть что-то пакостное, потому что это все-таки ирония, то есть какая-то подковырка, поэтому надо смотреть на мир немножечко с каким-то таким хитрым прищуром и что-то такое выдавать, чтобы можно было людей за что-то взять за живое, ущипнуть как-то. в Англии был такой эксперимент, взяли. Групу професійних художників стали вчити їх на карикатуристи. Ні один з них не став. Так. Це, ну, для карактуристів це не знаю, такий симбіозний художника і якогось, як будемо сказати, складача анекдотів чи ще щось подібне, тому що він сам придумає, сам виконує. Ну, це, це має бути стан душі, склад характеру. Південна Корея там, або Туреччина, там карикатури вчать. Ну, це добре, що в Україні э, цьому навчати, тому що це повинно з цим повинна людина народитись. Я думаю, що навчити карикатури можна, але э, це повинно бути, знаєте, ну як такий э, молодим, ти не можеш бути карикатуристом, бо ну, повинен бути якийсь досвід. Ми зараз останні 4 роки проводимо два конкурси в году. український. И международный. Это э, украинский конкурс. Конкурс по правам человека. И каждый год в каждом году своя тема. У нас были просто права человека. У нас была свобода слова и была свобода собраний. Была дискриминация. Было право на выбор. Коррупция в прошлом году была. И вот это э, встать в суд идет по судебной системе вот э, такие конкурсы украинские, которые касаются, э, э, касаются только наших проблем. Тема очень болюча, очень актуальна. Мы на меня взяла за живе, и я с удовольствием на ней працював. Я выполнил сім работ, всем выслал. И очень приятно, что из них пять вийшло в каталог, і тут э, там некоторые даже претендовали еще на призовые но сказали, что занадто будет для одного. В основном, как и для всех жителей постсоветских стран, то она довольно-таки животерпещая. И, наверное, многие из нас прошли через эту систему. И, наверное, эта система оставила такой, не хочу сказать, неизгладимый, но черный след. Поэтому, наверное, вот этот след все-таки он дал о себе знать и выразился в картинке какая получила награду здесь. Работы довольно интересные в этом году, с этой темой встать из судьи, символично и на злобу дня, поэтому была выбрана такая тема. Намагаемся так бороться с корнем зла, карикатурой. Эта тема вообще судейская, она вообще очень сильно связана с религиозными делами. Если ты судья, ты должен знать, что не судимый, и, и Если ты судишь, дело дрянь. А если ты вот это вот разводишь стороны по справедливости, то я думаю, что тут, то тогда это да, нормально. То это твоя профессия. Ты, ты, ты последняя стадия в поиске справедливости. Когда я помню, когда я Фактично не займався карикатурою, а писав дисертацію. Я познайомився з хлопцем, теж він зі мною разом вчився в аспірантурі. Але потім він поїхав на деякий час в Португалію працювати. Він каже, що там, ще на ті часи, ще це років 10-15 назад, було суди, ти заходиш просто в невеличку кімнату, ідеш по вулиці, тобі вирішити будь-яку проблему, починаючи від якогось нотаріального питання і закінчуючи якимись глобальними процесами. Ти заходиш всю все відкрите. Ти заходиш і вирішуєш свою проблему. Я не знаю наскільки це правда, тому що я в Португалії жодного разу не був, але я хотів би, щоб приблизно те саме відбувалося у нас в Україні. Щоб сюди були відкриті і будь-яка будь людина могла звернутися і вирішити свої проблеми. З журі. Український конкурс. Я намагаюся набрати людей, зв'язаних з тою темою, которая, собственно, темою конкурсу. И это были люди, связанные с реформами судейской в судейской системе. В общем-то, судейство нормально. Но самое интересное, что те люди, которые приходят, которые не являются корректуристами или людьми, работающими с юмором, они начинают говорить, что мы, ну как, мы будем судить. И каждый раз они судят нормально. Ну, первое, Виктор Голуб, он вот действительно, он так сегодня скромно сказал, но он же главный инженер был там механического завода. Вот, он техникум закончил, или что-то с электрикой связано. Он рисует карикатуры. Сейчас у него нет работы, завод умер, он там как-то рисует, ему интересно. Но этот работает. Методично работа. Ну как он не может не получить? Получил. Причем он получил явно. То есть первая премия не обсуждалась. Вторая еще обсуждалась там а, Кустовский, хорошая премия. А, при этом, когда я пишел Кустовскому, он говорит, ну судили-то у него на работе, он же работает в этой газете, а, он говорит, ну, наверное, при этом коррупция. Я говорю, у тебя было, ты прислал шесть работ или 7 вот те все работы улетели просто так. Просто улетели, даже без вариантов. А эта работа, когда я ее, когда я открывал эти работы присланные, я видел, что эта работа очень хорошая. Она хорошо нарисована, очень грамотно нарисована, композиционно нарисована. И идея хорошая. И такой не было. Что в карикатуре главное, чтобы не, такого не было. И такой не было. И она, в общем-то, имела э, успех. Работа Дубовского, судья с шашками такой, как, как, а, она мне, честно говоря, не очень нравилась. Но а, а, жюри сказал, что тут все четко. Вот как для судей. Если ты неправильно там, то ты все равно придет э, время, когда ты за это ответишь. В общем-то, в конце концов, вот это именно мнение и... Я определила то, что он был третьим, третье место. Они полчаса проговаривали двух человек. Третье место они просто протирали полчаса и так проговаривали, и так. И в конце концов потом тусовали еще раз. Но это люди, которые мне... Это все интересно, которым не безразлично вообще, и они не специалисты. Но они разговаривают с точки зрения вот той области, в которой они работают, судейской реформы. Хотелось бы, чтобы люди смеялись над тем, над чем справиться не так просто. Потому что все-таки смех нам поможет преодолеть любые невзгоды. И даже самые сложные ситуации, их всегда можно рассматривается с оптимистической точки зрения. Снова ты колдуешь над листком бумаги И рука устала карандаш точить Мысли гениальные в голове летают Но как сложно их порой в рисунке воплотить Карикатуристы, вы славный народ Остры ваши перья и помыслы чисты творите, дерзайте, пусть вам повезет, мои дорогие карикатуристы. Творите, дерзайте, пусть вам повезет, мои дорогие карикатуристы.